нарушили мирской порядок. И тень от твоего лица упала, словно отпечаток. Как я смотрела на огонь, в надежде на благие вести, сжимая до крови ладонь, в которой я держала крестик, когда искал любой намек на очертаниях и звуках исправить отведенный срок. На, отведенный для разлуки, как я смеялась в миг, когда любому подать пеплом в ноги, как я держалась за тебя, рифмуя музыку и слоги. Но пение мое остыло, повзрослело и ничего не позабыло. И помню.